Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро, а это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, хотела бы рассказать вам о нашем втором закрытом канале на Бусти. Слева сейчас появится QR-код, по которому вы можете перейти. И за подписку всего в 299 рублей в месяц смотреть шок-контент и те расклады, которых нет и не будет здесь, на YouTube-канале, потому что YouTube их может заблокировать, друзья. Именно для этого существует второй закрытый канал на Бусти. И я благодарю всех тех подписчиков, которые с нами на Бусти уже с прошлого года. Друзья, вы помогаете нам становиться лучше. Ваши именные ники сейчас появятся на ваших экранах. Спасибо вам, что вы есть у нас. Для тех, кому неудобен Бусти, кто не хочет там регистрироваться, есть закрытый телеграм-канал, где все те же самые видео, что и на Бусти, и подписка стоит также 299 рублей в месяц. Для всех тех, кому удобен телеграм-канал, пишите мне в личку. Моя личка указана в комментариях под любым видео на канале Энергия Таро. Туда же в личку вы можете написать по вопросам личной консультации, расклада, обряда или обучения. Обучение у нас есть индивидуальное по тем картам Таро, которые вам больше интересны и больше нравятся, и 3 готовых курса. Это классика Райдера Уэйта, курс Триумфа Луны и курс Безумной Луны Патрика Валенса, того же самого автора. Ставьте лайк, если вам действительно понравился расклад сегодняшний, который я сделаю для вас, и жмите на колокольчик для того, чтобы всегда быть в курсе событий на канале Энергия Таро. Ну а мы с вами начинаем. И сегодня с нами карты Таро Призма Vision. Здравствуйте, карты, и поговорим мы о трагедии, которая случилась совсем недавно. 13 октября 2024 года не стало блогера, которая вещала против режима, Натальи Черняховской. Официальной причиной смерти являются несовместимые с жизнью травмы после того, как Наталья якобы сама выбросилась из окна. Хотя отпевали Наталью, насколько я знаю, и хранили ее по стандарту, не как самоубийцу. Что же все-таки случилось с Натальей в тот роковой для нее день, и что происходило в ее жизни? Узнаем сегодня про ее характеристику личности, сильные и слабые стороны, проблемы и аддикции, которые у нее были в жизни, для того, чтобы понимать, что на самом деле происходило в ее жизни и кто помог ей уйти из этой жизни. Итак, первый вопрос – характеристика личности. Всегда, когда мы с вами расследуем что-то, и дело касается какого-то одного человека, или когда мы все-таки делаем расклад на личность, мы спрашиваем о том, каким человеком был тот или иной человек. Вот давайте спросим про Наталью. Характеристика личности Натальи. Карты, покажите нам, пожалуйста. Характеристику личности, основную суть Натальи. Каким человеком была Наталья Черняховская? Каким человеком? Справедливым, да? Карта справедливости, она так и выходит. Справедливым, человеком ответственным не только за себя и свое будущее, но и за будущее своего народа, всей страны. Карта очень серьезная выходит. 11-й старший аркан. Человек, который пришел в этот мир для того, чтобы сеять добро, сеять вечное, нужное, важное, очень прямолинейный человек, порой не тактичный. Это раздражало ее собеседников, которые не разделяли ее взглядов, скажем так, да. Когда на характеристику личности выпадает старший аркан, это значит, человек проходит какие-то кармические задачи, какие-то уроки, но не совсем справляется в этой жизни, да, потому что у нас все-таки вышла здесь юрисдикция. Здесь по характеристике личности могу сказать, несмотря на то, что она была достаточно жестким человеком в плане системы, в плане режима, она очень доверяла своим родным и близким и тем людям, которые ее окружали. Очень доверчивый человек, и поэтому змея кусает здесь за руку человека, несмотря на то, что он успевает разрезать ее клинком. И вроде бы она и подножку змее подставила, да, а змея ее вроде бы и укусила. А здесь вот такой вот момент, друзья мои. Характеристика личности: добросердечный, добропорядочный, ответственный, даже гиперответственный в каких-то моментах человек, который любит справедливость и топит за справедливость. И это хорошо в каких-то моментах, но тем не менее излишняя прямолинейность, она, возможно, сыграла злую шутку с ней в этой жизни. И очень доверчивый человек, это тоже, конечно же, не всегда хорошо. Слишком открыта сердечная чакра анахата у людей под 11-м старшим арканом справедливость. Давайте посмотрим сильные и слабые стороны. Сильные и слабые стороны. Сильные стороны в характеристике личности Натальи. У всех у нас есть сильные и слабые стороны. Слабыми сторонами в основном выступают наши страхи, тревоги, сомнения и аддикция, привязанность к чему-то. Сильная сторона в характеристике личности Натальи и слабая сторона в характеристике личности Натальи. Сильная сторона, слабая сторона. Умеет вести за собой, харизматично, умеет даже иногда манипулировать людьми, но не из корыстных побуждений, а тогда, когда нужно их как-то встряхнуть, понимаете, вот от того, что происходит с ними. Вот это ее сильная сторона, тем более старший аркан выпал. Слабая сторона — что-то в семье. Вот семейные ценности для нее не пустой звук.
скажу сразу, да, но вот это ее слабая сторона, король мечей. Вот, начинается все с какого человека в нашей жизни, особенно у девочки, да, самого главного мужчины в нашей жизни, с отца. Либо отец ушел из семьи, либо отец рано ушел из жизни. Здесь, к сожалению, ничего не знаю о ее родителях. Если знаете, напишите мне, пожалуйста, в комментариях. Но здесь разделение детей, разделение людей, разделение семьи. Это является младшим арканом, но не просто младшим арканом в ее сильной стороне, в характеристике личности, но еще и картой двора. И некий король мечей поспособствовал тому, что у нее выявились какие-то психологические моменты, какие-то триггеры, которые идут еще с детства. Да? Здесь король мечей разделяет детей, мать и дитё, как будто бы это так и нужно. Но здесь вот характеристика личности слабая в том, что она не знает, что такое настоящая семья. Или она не умела разбираться в мужчинах. Вот здесь еще такой момент, да. И опять-таки, король мечей еще может говорить о том, что ей попадались всегда такие жесткие мужчины, узурпаторы, тираны, деспоты. И идет это все с детства. И это является ее слабой стороной, потому что она не могла усмотреть в человеке, когда знакомилась с ним, перво-наперво вот как раз-таки вот его вот эту личину, да, настоящую. Это, конечно же, ей очень сильно не подсобило в этой жизни, скажем так. Не было поддержки у нее в жизни. Это тоже является ее слабой стороной. Но слабой стороной почему именно у нее? Потому что она в этом, давайте мягко говоря, виновата, да, потому что не проработала свою вот эту психологическую сторону, хотя она это прекрасно знала. Прекрасно знала, что ей нужно поработать с фигурой отца. Фигура отца в ее жизни не пустой звук, и вообще семейные ценности не пустой звук. Очень много патриархата вокруг нее, несмотря на то, что она женщина сама по себе очень сильная. Но тем не менее, вот не было любви, не было поддержки. Слабая сторона в том, что она не умела найти правильного мужчину или правильного человека, который бы ее поддержал в этой жизни. Следующий вопрос – слабости Натальи. Действительно ли были проблемы с алкоголем? Да, давайте узнаем, потому что все об этом говорят. Не хочу копаться в грязном белье, но это необходимо для того, чтобы понимать, что произошло в день трагедии как раз-таки с ней. Действительно ли были проблемы с алкоголем? Были ли проблемы с какой-то еще зависимостью? Действительно ли были проблемы с алкоголем? Да, карта смерти. Карта смерти еще говорит, до смерти ее довела. Но до смерти довел ее не алкоголь, а она была под алкоголем как раз-таки в день смерти. Выпивали с кем-то или выпивала одна. Если смерть пришла от руки кого-то, то, соответственно, она выпивала с кем-то. Карта смерти, если бы ты была не в состоянии алкогольного опьянения, или если бы ты не пила, не употребляла алкоголь, алкогольные напитки, у тебя была бы хорошая защита. Я вам скажу как практик, алкоголь – это зло. Вы, наверное, и так знаете, да, и зло это для чего конкретно? Для вашего энергополя. У вас пробивается защита очень быстро. Если вам захотят сделать какое-то зло, то поверьте мне, если вы употребляете алкоголь в больших, небольших количествах, неважно, пусть это будет бокал вина, то пробить вас будет гораздо проще, чем человека, который вообще ничего не употребляет. Вот здесь вот об этом речь. Слабости Натальи действительно были в проблемах с алкоголем, а были ли еще какие-то слабости? И в чем они выражались? Шестерка жезлов нет. Смерть ушла, потому что было употребление алкоголя, если бы его не было, ее бы не достали. Понимаете, да? Я не говорю, что она ушла сама. Я точно знаю, что она ушла не сама, потому что я до этого раскладывала карты. Я говорю о том, что алкоголь в том числе поспособствовал тому, чтобы от нее избавились, если это можно так назвать. Ушла потому, что было употребление алкоголя. Причина зависимости. Причина всегда есть. Причина, почему мы употребляем алкоголь. Причина зависимости, алкогольной зависимости Натальи Черняховской. Связано ли это с блогерской деятельностью? Так как у нее была очень непростая, скажем так, деятельность, да? Связана ли зависимость от алкоголя с блогерской деятельностью? Связана ли десятка мечей? В том числе десятка мечей переход во что-то новое. Десятка мечей очень больно. Потому что мне очень больно, потому я употребляю. Не могу на это на все смотреть. Хочу, чтобы быстрее все обновилось. Хочу, чтобы быстрее все встало на свои места, так как и должно быть. То есть она не верила тому, своим глазам, тому, что происходит. Да? Потому что настолько серьезно можно злоупотреблять человеческими слабостями и страстями. Я имею в виду режим. Да? Хорошо. Здесь причина зависимости. В том числе блогерская деятельность, но это не старший аркан. Причина алкогольной зависимости Натальи Черняховской. Не двигаюсь никуда, не развиваюсь, стою на месте или деградирую, не с кем общаться, я одинока, не могу найти себя в этой жизни. Девятка жезлов. Не могу себя найти в этой жизни, поэтому стою на месте или не развиваюсь никаким образом, да. Карта Иерофанта из-за мужчины, еще мужчина какой-то, да, был Иерофант, это либо муж бывший, либо чей-то муж, возможно, да, который ей очень сильно понравился. Потому что были какие-то отношения, я так понимаю, на момент как раз-таки трагедии. А здесь из-за мужчины, из-за того, что я одинока, никак не развиваюсь, стою на месте, и из-за того, что я не понимаю, что происходит в этой жизни.
из-за того, что это все мне настолько осточертело, и смотреть на это все настолько мне осточертело, что я ощущаю настоящую боль за себя, за тех людей, которые живут в этой стране, да, и то, что я ничем им не могу помочь. Здесь вот об этом речь, друзья. Ну и алкоголь в том числе, да, и причина распития алкогольных напитков вы видите сейчас. Психологические тоже моменты, которые человек не смог пережить. Но это не значит, что она сама покончила жизнь самоубийством, друзья. Это вообще ничего не значит сейчас. Чего Наталья Черняховская опасалась или боялась в последнее время? Чего или кого? Сражалась за свободу своего слова. Рыцарь мечей. С каким-то рыцарем мечей. Рыцарь мечей – человек из структур. Мечи – это люди из структур. ФСБ, полиция, оперуполномоченные люди. Рыцарь мечей боялась. Чего или кого опасалась, боялась Наталья Черняховская в последнее время? Боялась предательства от этого человека, какой-то подставы. Семерка кубков. Семерка кубков еще опять нам говорит об алкоголе. Боялась, что в состоянии алкогольного опьянения, да, в состоянии невменяемом для нее, она может совершить какую-то глупость. Боялась, но все равно употребляла, потому что вот у нее были проблемы психологического характера, друзья мои. Я сейчас ни в коем случае никого не обвиняю. У всех у нас есть проблемы в жизни, да, и это, в принципе, нормально. Мы все проходим какие-то свои кармические задачи, свой путь. И вот здесь вот есть вот моменты злоупотребления, да, есть момент аддикции, привязанности. Чего или кого боялась? Боялась, что это доведет ее до греха, да, тоже алкоголь. Чего или кого боялась? Давайте еще третью карту. Как вы знаете, как выходить из дома или выходить куда-то на общественные мероприятия, идти к своей цели, ту цель, которую она наметила, она боялась как-то провоцировать. Провоцировать кого? Провоцировать вот этого рыцаря мечей. Еще давайте одну карту. Королева жезлов. И какую-то женщину. Женщину вспыльчивую, темпераментную, очень яркую, которая вполне возможно связана с ее деятельностью в том числе. Боялась выходить из дома, идти куда-то в общественную деятельность, хотя шла туда, да, несмотря на это, лодка все-таки плывет, но боится человек. Боится своих зависимостей, боится женщину и мужчину из структур. Боится говорить правду до конца. Я не могу сказать до конца всего того, что я знаю. Я знаю очень много. И половины нет того, что я знаю и вам сказала, да, по видео, которое она выпускала. Такой вопрос. Были ли у Натальи враги, которые желали ей смерти? Она могла бояться, но, возможно, это было неоправданно, да? Были ли действительно у Натальи враги, которые желали ей смерти? Давайте две карты вытянем, посмотрим сначала, были или нет, а дальше уже будем смотреть, дальше уже будем копать. Да, конечно, дьявол, к которому она была привязана, паж, к которому она была привязана, кто дарил ей любовь, с кем у нее были отношения или с кем она встречалась. Он всего лишь паж, он маленькая фигура, это начало дворовых карт, карт двора. Паж на кого-то работал, на систему, на структуры, называйте как хотите. И это был действительно человек, который влез к ней в доверие, но который на кого-то работал, и он действительно желал ей смерти. Тут выходит прям сам человек, да, мужчина, молодой мужчина, либо моложе ее на несколько лет, возможно, да. Зависимость от него. У нее зависимость от него, она влюблена в него или у нее с ним отношения какие-то, любовного характера, возможно, да, сексуального характера. Кто еще был тем врагом, кто желал ей смерти, теми врагами, кто желал смерти Натальи? Это люди из ее окружения, с кем она хорошо общалась? Две карты выходят. С кем она не общалась, но кого хорошо знала? Это родственники, знакомые блогеры или кто-то еще. Это люди из ее окружения, с кем она хорошо общалась, да, в том числе рыцарь Пентаклей. Рыцарь Пентаклей помогал ей делать какую-то работу, давал ей какой-то ресурс, либо помогал и снабжал ее деньгами, либо давал ей какой-то ресурс эмоциональный. Человек, который защищает, возможно, ее права или защищает права других людей. Карта мира и карта рыцаря Пентаклей вполне возможно работают в юрисдикции. Человек, который работает на систему, в которую она была влюблена. Следующее, с кем она хорошо общалась, но с кем она не общалась, но кого она хорошо знала. Да, шестерка Пентаклей, кому-то что-то передавала или с кем-то встречалась, или кто-то что-то ей передавал. И это мы сейчас про врагов, друзья мои, да, если что. Вот шестерка Пентаклей, это я кому-то что-то передавала или мне кто-то что-то передавал, какую-то вещь, как подарок, любую другую вещь, да. Это вот те люди, с кем я не общалась, но кого хорошо знала, или кого видела один раз в жизни, тоже были ее врагами. Следующая карта – родственники, в том числе карта умеренность.
родственникам не нравилось, что у нее происходит с ее аддикцией, с ее привязанностью к алкоголю. Вот родственникам не нравилось то, что у нее есть проблема с алкоголем. Но я не могу сказать, что они были такими врагами, что могли желать ей именно смерти. Они могли желать ей смерти в том плане, что вот наследство ее нам достанется и останется, да, но убить они ее не могли. Все-таки карта умеренности — это спокойная карта, но тем не менее она так бушует, волны бушуют здесь. Нам не нравится, что она употребляет алкоголь. Знакомые блогера. Тоже являлись ли знакомые блогеры ее врагами? Король мечей, некий король мечей, мужчина или кто-то еще. Много было людей, которые не то чтобы желали смерти, а кому не нравилась деятельность человека, потому что здесь не везде выходят старшие арканы. Здесь старшие арканы выходят вот на этого молодого человека, который был особо к ней привязан, или она, вернее, к нему была особо привязана. И вот на того человека, который зарекомендовал себя в юрисдикции, и который тоже был постоянно рядом с ней. Родственники, да, но родственники, возможно, желали ей смерти только потому, что она оставила им наследство. Но, тем не менее, они никаким образом не пытались ее как-то убить, умертвить и так далее. Да? Здесь вот такие люди ее окружали, не очень хорошие, скажем так. Ну, давайте зададим такой вопрос. Наталья действительно умерла, потому что многие спрашивают, а может быть, она инсценировала смерть, да, и не умерла на самом деле. Наталья Черняховская действительно умерла, ее нет в живых. Наталья Черняховской нет сейчас в живых. Да, действительно умерла. Туз жезлов. Мы задаем вопрос, да или нет, действительно ли умер человек. Туз жезлов отвечает нам на вопрос положительно. Человека в живых нет. Что явилось причиной смерти? Что явилось настоящей причиной смерти Натальи Черняховской? Может быть, действительно, да, несовместимые травмы с жизнью. Здесь похоже на удушье или похоже на то, что кто-то кого-то схватил и начинает его бить как-то физически, да, его трепать, дергать. Но здесь вот как удушье. Физическое насилие над человеком. Причем делает это мужчина. Молодой мужчина. Что явилось настоящей причиной смерти? Я ничего не вижу. Я ничего не вижу, он меня бьет. Он меня душит. И она, знаете, она как не видела, когда ее выкидывали, когда ее выбрасывали из окна. Я не вижу ничего. Либо настолько сильно избили, либо душили, и она уже была мертва на тот момент. Что явилось настоящей причиной смерти? Что явилось настоящей причиной смерти? Паш мечей, мужчина. Мужчина, физическое насилие. Мужчина бьет, мужчина душит. Что явилось настоящей причиной смерти? Еще одну карту вытянем. Я ему доверяла, и мы были с ним вместе. Тут про мужчину, друзья мои. Она с мужчиной распивала алкогольные напитки, мы с вами говорили до этого, и состояла в романтических отношениях, 10 кубков. Я с ним состояла в романтических отношениях, я ему доверяла всецело, моя чакра Анахата для него открыта, сердечная чакра. Королева Пентаклей говорит о том, что я ему всецело доверяю, я даю ему свой ресурс, даю ему свою энергию. Он достаточно жесткий со мной, и он работает на систему, здесь мечей очень много вышло, и он меня душит, бьет. Я не вижу, как меня выбрасывают, потому что, возможно, меня уже нет. 4 мечей — остановка сердца, остановка жизни человека. Здесь причина смерти не травма, несовместимая с жизнью. Да, травма, несовместимая с жизнью, но до того, как ее выбросили из окна. Здесь она уже была мертва. Она покончила с собой, ну, понятное дело, да, что нет, но все равно мы зададим этот вопрос в любом случае. Наталья Черняховская покончила с собой? Нет, это сделал мужчина. Она пытается нам сказать все это время, что это сделал мужчина. Жезлы, темпераментный, вспыльчивый. Он меня связал по рукам и ногам. Или связал по рукам и ногам еще можно интерпретировать как душил. Или ее убрали. Наталью Черняховскую убрали. Тот человек, кого она любила. Да, вот здесь вот я не замечала, не заметить главного. Ну, тут сразу выходит у нас король жезлов, да. Не замечаю главного, 8 жезлов. Все хорошо, и я не замечаю, я не вижу зла от него, потому что я его люблю, потому что я влюблена в него. Это сделал король жезлов, это сделал какой-то мужчина, который работает на систему, и которому сказали это сделать. Потому что там изначально у нас выходило, что он всего лишь паж. А здесь он себя королем почувствовал. Почему он себя почувствовал королем? Потому что женщина маленькая, хрупкая, я могу ее придушить спокойно, да, и поэтому вот я чувствую себя королем. Здесь вот такая вот история. В каких отношениях они состояли? Давайте еще раз уточним. В каких отношениях Наталья Черняховская состояла со своим убийцей? В каких отношениях они состояли? В интимных, да, в любовных отношениях. Но это не значит, что она собиралась за него замуж, он собирался на ней жениться. Нет. Это значит, что у них был секс, интимная связь. Мотив убийства. Мотив убийства
Натальи Черняховской. Мотив. Забрать. Что-то забрать. Я хочу у тебя что-то забрать. Ну, забрать жизнь, наверное, да? А для чего? Мотив. Покажи мне мотив убийства. Мотив убийства Натальи Черняховской. Какой мотив? Чтобы ты замолчала. Четверка мечей. Четверка мечей – остановка. Замолчи. Перестань вести свою деятельность. Это связано с блогерской деятельностью Натальи? Убийство Натальи связано с ее блогерской деятельностью? Конечно, верховная жрица. Я хочу, чтобы тебя не было. Хочу, чтобы все, что ты говоришь, или все, что ты знаешь, чтобы осталось тайной. Верховная жрица – это тайна. Уходи, молчи, ничего не говори. Я хочу забрать у тебя жизнь для того, чтобы ты замолчала. То, что ты знаешь, ты не должна говорить, а знаешь ты очень много. Потому что второй старший аркан – верховная жрица. Давно ли за ней вели наблюдение, вели разработку Наталью? Давно ли за Натальей Черняховской вели наблюдение, вели разработку Натальи? Давно ли за Натальей Черняховской вели наблюдение те, кто хотел ее убрать? Давно ли королева жезлов? Давно ли за Натальей Черняховской вели наблюдение? Что эта женщина передавала ей? Помните, была такая карта, где она хорошо знает человека, но с ним особо не общается, потому что есть какие-то терки у них. И вот какая-то женщина на одном из мероприятий где-то что-то ей передала. Очень похоже на черную магию, кстати, друзья мои. Да? Почему Наталья начала пить сильно? Вполне возможно, что это была черная магия, мы зададим этот вопрос. Вот здесь вопрос, давно ли за ней вели наблюдение, вот с того самого момента, когда королева жезлов, импульсивная, яркая, вспыльчивая женщина, что-то ей передала на каком-то мероприятии. Сказал это сделать и передать ей некий король мечей. Король мечей – человек из структур, который разделил жизнь Натальи на до и после. Восьмерка мечей. Восьмерка мечей – отчаяние, уныние, депрессия. После этого проявилось отчаяние, уныние, депрессия. Давно ли за ней наблюдают? Давно. Наблюдали, вернее. Давно ли за Натальей наблюдали, вели разработку Натальи? Давно ли это было? Жезлы. Жезлы – быстрая карта, и жезлы, соответственно, говорит про то, что было давно, да? Восьмерка жезлов. Восьмерка жезлов – то, что было давно вот на каком-то мероприятии. Что-то ей отдали, и после этого началась депрессия. Какая-то женщина ей что-то передала. Давайте теперь посмотрим, действительно ли у Натальи была конфликтная ситуация с сотрудником из органов. Она об этом говорила. Действительно ли у Натальи Черняховской была конфликтная ситуация с сотрудником из органов? Да или нет? У нее был шанс все предотвратить, но она пошла дальше. Такое ощущение, как будто бы она не хотела оставлять это. Можно было сделать паузу и уйти, но она как будто бы провоцировала дальше этого можно было избежать. Действительно ли был конфликт с сотрудником из органов? Да, потому что туз пентаклей – это положительная карта. А вот эти карты говорят о том, что этого можно было избежать. Ну, как-то она начала, либо она продолжила. Понимаете, вот здесь об этом. Да, у нее был выбор, было два пути. Но она почему-то решила идти на конфликт с этим человеком. А этого делать не стоило. Не стоило, потому что это стоило ей жизни. Карта смерти. Сотрудник из органа причастен каким-то образом, вот тот, с которым она конфликтовала, причастен каким-то образом к смерти Натальи? Да или нет? Да, только он скрывается. Это делал не я. Семерка мечей. Мечи – это сотрудник из органов, соответственно. Да, мечи – жесткая карта. Но я это делаю как-то по-хитрому. Обхожу пути окольные, скажем так, да, и делаю это через кого-то. Самостоятельно я этого делать не буду, убирать человека. Но кто-то уберет за меня. Тот, кто подчиняется мне. Карта вора. Карта вора, которого не видят. Такой вопрос задавали подписчики про Наталью. Не обессудьте, друзья. Действительно ли Наталья боролась за права людей и для этого вела свой блог? Да, туз пентаклей. Хотела открыть этому миру тайны на режим, да, страшные тайны режима, чтобы люди имели шанс выжить, жить, а не существовать, чтобы они вышли из матрицы, чтобы они вышли из этой системы. Да, действительно боролась за права людей. Наталья работала на систему и стало невыгодно для нее, ее убрали. Был еще такой вопрос. Все может быть. Карты умеренности нет. Умеренность – это спокойная карта. И в данном случае карта отрицательная. Наталья вела свой блог для того, чтобы приобрести популярность. Наталья вела свой блог для того, чтобы приобрести популярность. Нет. Она действительно боролась за права людей. Она действительно хотела открыть людям правду. Карта умеренности, единственный старший аркан, может говорить о том, что действительно ее хотели купить. Ей делали предложение об этом. Но она устояла. То есть она не стала человеком, который работает с режимом. И вполне возможно, это тоже повлияло на то, что ее сейчас нет с нами, друзья.
Что происходило с Натальей в день убийства до самой трагедии? Что происходило с Натальей Черняховской в день убийства до самой трагедии? Я же говорю, да, встретились с молодым человеком, с которым она встречалась, с которым она состояла в интимных отношениях, выпили. Я ему полностью доверяю, всецело. Открытая чакра анахаты, я его люблю. Он мне очень нравится. Он скрашивает мое одиночество. Что происходило с Натальей Черняховской в день убийства до самой трагедии? А затем начался какой-то спор. Она начала много говорить. Вот после того, как человек выпьет, он начинает много говорить правду, матку, которая очень многим не нравится. И он пытался ее вот заткнуть, грубо говоря, да? Замолчи. Замолчи, я не хочу, чтобы ты об этом говорила. И я вообще не хочу, чтобы ты говорила и вещала об этом на всю страну. Она рассказывала ему какие-то такие вещи, которые не очень выгодны для режима. И он это понял. Так как он был человек подосланный, шестерка, то он, конечно же, решил, вернее, не он решил, а люди его подослали для того, чтобы ее убрать. Он решил убрать ее именно в этот день, потому что она знала слишком много. Что происходило с Натальей в день убийства, до самой трагедии? Что происходило с Натальей в день убийства, до самой трагедии, да. Произошло убийство, тут об этом говорится, да. О том, что вот здесь что-то с горлом. Да, и 20-й старший аркан Страшный суд показывает переход в другое измерение, в другой мир. Четверка мечей, все застыло, все застопорилось, быстро умерла. Пауза или быстро умерла. Вместе с картой 20-го старшего аркана Страшный суд, смерть физическая. Я рыцарю Пентаклей очень доверяла, королеву Пентаклей очень доверяла рыцарю Пентаклей, потому что его любила, потому что он мне помогал каким-то образом. Но я не думала, что так получится. Я начала много говорить, что-то с горлом, он начал душить. И десятка жезлов, переход в новые измерения, переход во что-то новое. То есть они были вместе, распивали алкогольные напитки, он был у нее дома. Он убил ее до того, как она выпала из окна. Сигнификатор Натальи в день ее убийства. Почему мы рассматриваем сигнификатор? Это умонастроение, умозаключение, эмоциональный фон, для того, чтобы точно понимать, что Наталья не смогла бы этого с собой сделать. Хотя мы уже полностью раскрыли всю картину, да, но в любом случае. Сигнификатор Натальи Черняховской в день ее убийства. Умонастроение, умозаключение, эмоциональный фон. Что она хотела от этой жизни в этот день? Сигнификатор Натальи Черняховской в день убийства. Вся в любви, вся в романтике, да? Рыцарь кубков ко мне приехал на белом коне. Я хочу любви. Я хочу быть любимой. Такой грустью веет от этой карты и одиночеством. Она действительно хотела быть любимой, но у нее этого не было. У нее был молодой человек, вот, который младше ее, да, который был с ней в отношениях, но тем не менее она прекрасно понимала, что он с ней ненадолго, дай мне насладиться хотя бы этими минутами. В такой момент, вот мы говорили то, что женщина передавала что-то Наталье, да, на каком-то мероприятии. Было ли на Наталью Черняховскую оказано магическое воздействие? Было ли на Наталью Черняховскую оказано магическое воздействие? Нет. Нет, магии здесь не было, здесь что-то другое было передано Наталье. Может быть, какие-то предметы, связанные с... Или записки какие-то, да, связанные как раз-таки с ее деятельностью, где говорилось, чтобы она больше не вещала во всеуслышание на всю страну о таких вещах, о которых она говорит. А здесь не про магию, друзья, все-таки, да, здесь и девятка пентаклей, и четверка мечей говорит о том, что магии на ней не было. И то, что она употребляла алкогольные напитки, с магией никак не связано. Могла ли Наталья Черняховская избежать этой трагедии, избежать смерти, или это по судьбе? Она не прошла какие-то кармические уроки, это по судьбе, да? Могла ли Наталья Черняховская избежать этой трагедии? Могла, если бы не связалась вот с этим молодым человеком. Все, мне на этого пажа указывают. Могла ли Наталья избежать смерти? Да, она могла прожить очень долго. Карта звезда. Карта звезда холодная, если бы она холодно отнеслась к этому пажу, она могла бы прожить долгую, счастливую, полную ярких красок жизнь. Карта солнца и карта звезда. Паж жезлов помешал этому сбыться. Это не по судьбе. Найдут ли злоумышленников, которые лишили жизни Наталью Черняховскую? Найдут ли злоумышленников, которые лишили жизни Наталью Черняховскую? Найдут ли их и накажет ли их высший суд? Нет. Четверка мечей очень часто выпадает у нас в этом раскладе. Четверка мечей, пауза, стоп, никогда не найдут. Мечи работа в структурах. Те, кто работает в структурах, могут спокойно отдыхать и наслаждаться жизнью. Тройка кубков. Колесо фортуны говорит о том, что да, в следующей жизни их накажут. В следующей жизни. Их никогда не найдут. То, что их высший суд накажет, да, в какой-то степени я могу с этим согласиться. Такая не очень
Приятная тема для расклада. Мне очень жаль человека. Никто не заслуживает смерти. Никто не заслуживает того, чтобы его убили, чтобы его умертвили. Да? Это жизнь человека, она дорога безусловно. Какой бы человек ни был, в данном случае Наталья Черняховская была хорошим человеком. Друзья мои, если у вас есть вопросы по этой теме, пожалуйста, пишите мне вопросы в комментариях. Самые интересные вопросы мы опубликуем в шорт-видео. Добавляйтесь в наш открытый телеграм-чат. У нас есть телеграм-чат, где мы обсуждаем с подписчиками темы будущих раскладов. Возможно, именно ваша тема станет нашим следующим раскладом на канале Энергия Таро. А я вас очень люблю и до новых встреч.